Как-то однажды мы выезжали из Екатеринбурга в ближайший город, распространяли там книги, и там идет такой, ну, типа цыгана, что ли, и с ним такая девушка была. Но видно, что они люди непорядочные, в принципе, во всем. Ну, чувствуешь, что они какие-то воровским делом занимаются. Он идет с телефоном, нет, его девушка идет с телефоном, и он идет рядом с ней, как собачка на поводке. И так интересно получилось, вообще, в принципе, распространила без слов вообще, практически, ничего не говорила. Он идет, девушка занята, увлечена телефоном, видно, что женщина такая держит его прям вот в кулаке такая. И я так ему в глаза смотрю, и он так мне в глаза смотрит, и ему книгу протягивает. Он берет книгу, говорит, Боже, и пошел. Вот и все распространение.